Всем привет, вы на канале Circle Games. Это третья часть, как играю метель. Глава Юджин, погнали. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Блин, красиво. Блин, да. Да. Потом с клубой, потом... Да как им пройти эту игру?
вторая часть. Это авторский пролом будет. Зимние куртки, санки, шапки да ушанки. Ну ладно, забудем. Как же меня бесит. Ау, ключи заметил. Марке, купи училку без мозгов. Ой, закрой. Нам больше нельзя дничку тратить. А короче, нам не надо. Мы сейчас будем хорошо проходить. А, я не знаю, что
Что мне?
Пока, друзья.